Время новостей на канале Абаза, в студии Марина Будба. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Оперативно-тактические учения продолжаются. В них задействованы все силовые структуры Абхазии. Бадра Гунба принял народную артистку Абхазии Расейхи Бугерзмавы и народного артиста СССР Владимира Спивакова. Подвиг стюардессы. 55 лет назад Надежда Курченко, бортпроводница аэрофлота Сухумского авиационного отряда, погибла при попытке террористов захватить самолет. Бадра Гунба подвел промежуточные итоги оперативно-тактических учений, в которых задействованы все силовые структуры Абхазии. Я заслушал доклады группировок войск, принимающих участие в тактических оперативных учениях, подвели итоги первых 2 дней, и предварительные итоги нам показывают, что вырабатывается слаженность, координация взаимодействия между подразделениями. Уверен в том, что и последующие оставшиеся дни учений будут выстроены наиболее эффективные механизмы для обороны и защиты нашего государства. Основной задачей сегодняшнего этапа учения стала отработка координации действий силовых ведомств при проведении контртеррористической операции по освобождению заложников. В маневрах участвуют спецподразделения СГБ, МЧС, МВД и Министерства обороны. Учения направлены на повышение боеготовности и совершенствование навыков совместной работы силовых структур Абхазии в условиях противодействия террористическим угрозам. Главнокомандующий вооруженными силами Бадра Гунба, вице-президент Беслан Бегвав и руководители силовых структур наблюдали за ходом проведения операции по освобождению заложников в режиме реального времени с помощью технических средств. Президент Бадра Гунба 14 октября во второй половине дня ознакомился с ходом сборов резервистов в поселке Бзыбь. Убри намадана сгәы иаанагот иашоуп ҳәагьы иазгәасҭоит ас еиԥш иҟоу арратә ҽазыҟаҵарақәа амҩаԥгара амҽхак ҩарҭбааны ижәдыруеит иахьа ари арратә ҽазыҟаҵара иалахәуп зқьҩыла ҳара ҳрезервистцәа, ҳветеранцәа, повестка ҳаизырҳәо зауз, ашәҟәы зауз, ааԥхьара зауз аҽазыҟаҵараҿҟа ахдырра ду аарԥшны рхала дырхәоит. Абра рыблала ихеибабо, жәохырла ихеидгыло, уаҵәы анцәа ҟумҵанаха Аԥсны ахьчара иазахҩо зегьы ара иаҳбаратәы иҟоуп, ҳарԥарцәа шырацәоу, дара ирымоу агәыблра абзиабара аҳәынҭқарраҿҟа мырӡкәа еихаҳаны ианаҭаххо Аԥсны ахьчара ишазахҩо аҟара. Ас еиԥш иҟоу арратә ҽазыҟаҵарақәа иҵегьы ирыцҳҵоит, хымш иҭагӡаны арҭ арратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит, амҽхак нарҭбааны араионқәа зегьы рҟны еиуеиԥшым атактикатә оперативтә зҵаарақәа рҿаԥхьа иқәыргыланы сгәы иаанагоит усгьы егьыҟалоит алҵшәа бзиа, ақәҿиара бзиақәа рыманы ишымҩаԥысуа. Главнокомандующего вооруженными силами Абхазии сопровождали министр обороны Владимир Анов, начальник генштаба Владимир Савченко, секретарь Совбеза Рауль Лоло. Гунба отметил важность проведения учений в современных условиях, подчеркнув, что политика Грузии в отношении Абхазии не изменилась и угроза сохраняется. Президент Бадра Гунба принял народную артистку России и Абхазии Хиблу Герзмава и народного артиста СССР дирижера Владимира Спивакова. Они прибыли в Абхазию вместе с Национальным филармоническим оркестром России, чтобы представить новую музыкально-патриотическую программу «Я люблю тебя, жизнь». Проект посвящен 80-летию победы в Великой Отечественной войне и состоит из популярных песен военных лет и советской музыки. Благодаря этому фестивалю Абхазию знают далеко за пределами нашей страны. Ее идейный вдохновитель Хибла Герзмава прославляет не только нашу маленькую республику, но и великую Россию.
Это наше общее достояние, то, чем мы гордимся, то, чем мы восхищаемся. Ее прекрасный голос влюбил в себя миллионы, сотни миллионов людей на планете Земля. Для нас очень приятно встречать вас, чествовать вас на абхазской земле. Имел такую честь познакомиться с вами, еще будучи министром культуры, также в рамках фестиваля, международного музыкального фестиваля Хибла Гирзмава приглашает. Это очень грандиозное, важное событие. Позвольте еще раз вас поприветствовать, поблагодарить вас за участие. Ваш визит, визит ваших коллег, именитых музыкантов, оперных певцов – это то, что делает нас сильнее, увереннее. И надеюсь, что этот фестиваль будет жить долго-долго и радовать как и граждан нашей страны, так и публику по всему миру. Еще раз приветствую вас, рад вас видеть. Ну, мы тоже очень рады и счастливы приехать и присоединиться к Хибле, потому что мы ее обожаем совершенно. Вы правильно сказали, что это не только гордость Абхазии, но это гордость России. Так оно и есть. Она выдающаяся певица, чудесный товарищ, человек, музыкант. Знаете, это дорогого стоит. В наши дни не так часто встречается, к сожалению. Но то, что мы приехали сюда с такой программой, посвященной 80-летию Победы в Великой Отечественной войне, мы просто не будем забывать, что эту победу ковали все народы, населяющие Советский Союз, и все национальности. Поэтому очень я рад тому, что мы приехали в Абхазию. Именно здесь тоже много жертв положено для того, чтобы был мир, и для того, чтобы как-то освободиться от фашизма. Я это знаю, и семья Хиблы, и моя семья, мы в одном положении совершенно, потому что у меня мама блокадница Ленинграда, и отец фронтовик ушел молодым человеком на фронт. Так что это коснулось всех людей, и, как выяснилось, где бы мы ни находились с этой программой, реакция одна и та же. Это люди встают, люди плачут, потому что это затрагивает сердце человеческое. Но без этих эмоций тоже невозможно жить. Они очищают душу. Это важно. Если бы была такая возможность, я бы, конечно, с этой программой, с Хиблочкой нашей дорогой, проехался по всем местам, по всем бывшим республикам. Но, может быть, когда-нибудь так и случится. Бадр Зурабович, спасибо большое, что мы сегодня у вас, нам очень приятно. И я абсолютно счастлива, что я живу в одно время с таким человеком, как Владимир Теодорович Спиваков, потому как история фестиваля огромная, географически расширена. Я очень счастлива, что Владимир Теодорович в самом начале нашего пути, нашего фестиваля был всегда с нами, он и сейчас с нами. Человек благотворительный, который очень много делает для страны, и для всех нас, и для вашей покорной слуги очень много сделал для моего становления. Я очень счастлива, что сегодня в стране души, в нашей Абхазии, мы дадим изумительный концерт с потрясающей, очень сильной и мощной программой к 80-летию Победы. Для нас этот год очень важный год. У нас очень много концертов по всей стране, и мне очень приятно, я очень горжусь тем, что у меня есть возможность с изумительным оркестром национальным филармоническим и с маэстро Спиваковым стоять рядом, быть рядом, звучать в этой программе. И мне очень приятно, что мы в Абхазию, ко мне на родину, привезли сегодня изумительную программу. Я абсолютно уверена в том, что она сегодня откликнется в душах моего народа, потому что мой народ изысканный, тончайший, очень сильный, мощный. И я думаю, что с самого начала концерта будет все ясно. Я думаю, что мы увидимся на концерте. Благодарю вас за то, что наш фестиваль так принимается. Оркестр сейчас вот уже приехал в Абхазию. Все у нас хорошо. Слава Богу, солнце. Спасибо за солнышко. Я очень надеюсь, что фестиваль наш дальше будет продолжать свою прекрасную жизнь. И я очень надеюсь на то, что такие великие музыканты, как Владимир Теодорович Спиваков, будут всегда рядом, дай Бог,
здоровья и счастья. Спасибо. И вашему детищу, и дому музыки, и вашему благотворительному вообще ощущению жизни. То, что вы делаете, я очень рада, что Батрас Руапович сегодня вас принимает. Для меня это великая честь, поэтому благодарю вас. Президент Бадра Гунба преподнес памятные подарки гостям, и после того, как встреча подошла к концу, Хибла Герзмаба и Владимир Спиваков ответили на вопросы журналистов. В частности, Хибла Герзмаба рассказала, что решение включить музыкально-патриотический проект в программу фестиваля «Хибла Герзмаба приглашают» было спонтанным и появилось совсем недавно. Мне думается, что это очень правильное решение. Мы были в Сочи, мы вчера давали этот концерт с нашей потрясающей программой. Мне казалось, что это очень правильно привести в рамках нашего фестиваля сюда, ко мне на родину, Владимира Теодоровича, изумительный оркестр и нашу потрясающую программу патриотического тура, конечно. Я думаю, что память – очень важное качество у человека. Память – это любовь. Это любовь к своей стране, любовь к людям вообще в принципе. Потому что сейчас такое время, когда чаша качается зла и добра. И мы своим трудом, своим искусством должны привести это хотя бы в равновесие. Так, мы приехали сюда, потому что я считал, что заслуга в победе, которую мы отмечаем, это заслуга всего народа советского, всех республик, всех национальностей и всех народностей. Потому что каждая семья пострадала. Нет такой семьи, которая бы как-то не пострадала, не прошла бы эта тяжелая трещина в душе. Вот. Мы когда начинали репетировать эту программу, весь оркестр заплакал на первой репетиции. Это не может не тронуть. Я думаю, что потому сейчас отказываются от российского, русского искусства, потому что боятся того, что сердца растопятся, потому что боятся, что начнут смотреть на русских музыкантов, на русское искусство, как на опасность. А опасности никакой нет. Просто это возвращение человека к самому себе. Прямую трансляцию концерта Хиблы Герзмавы и Владимира Спивакова с Национальным филармоническим оркестром России из Абхазского драматического театра можно посмотреть на канале Абаза ТВ после выпуска новостей. Подготовке процедуры передачи объектов электроэнергетики муниципального предприятия СОЭС на баланс РУП «Черноморэнерго» посвящалось выездное рабочее совещание, которое провел министр энергетики Батал Мужба. По итогам встречи участники утвердили поэтапный порядок передачи имущества предприятия в рамках исполнения требований закона Республики Абхазия об электроэнергетике. В совещании участвовали начальник юридического управления Минэнерго Аляс Кунба, исполняющий обязанности директора МУП СОЭС Тенгиз Блабба, главный инженер Алексей Страчан, заместитель директора ДАУ Решба, главный юрист Александр Любовский, а также начальник отдела сбыта РУП «Черноморэнерго» Саид Блабба. Об этом сообщает пресс-служба Минэнерго. Подведению предварительных итогов турсезона посвящалась встреча министра туризма Стамура Логу с членами Общественной палаты. По его словам, открытие воздушной гавани международного аэропорта имени Владислава Арденова стало большим подспорьем для туристов. По данным на 1 октября аэропорт принял более 118 тысяч пассажиров. Сейчас прорабатывается еще ряд авианаправлений – Нальчик, Уфа. Ведутся переговоры по Екатеринбургу. Много интересных мероприятий планируется этой осенью. Мы также ожидаем хороших показателей на новогодние праздники, сказал министр. Министерство туризма придает большое значение проектам по развитию агротуризма. В ноябре планируется запуск пилотного проекта «Мандариновые выходные». Желающие смогут посетить села, попробовать экопродукты, растущие на участке, в том числе цитрусовые, рассказал Логу. Министр также сообщил, что ведется подготовка по созданию единого реестра отелей Абхазии. Это поможет обезопасить туристов от мошенников, подчеркнул он. По нашему направлению было несколько поручений. Одно из них – предложить вариант, проект классификации
отелей. Были часто случаи, когда людей обманным путем аферисты продавали несуществующие путевки. Министерство как могло реагировало, но возместить ущерб за такую оплошность самого человека, кто бронирует, очень тяжело. А вот этот реестр, он готов совместно с Министерством по налогам и сборам, которые зачастую, тут тоже надо быть достаточно откровенным, больше, чем представители Министерства туризма знают, где, сколько, какое количество отелей существует. Потому как есть несовершенное законодательство в плане туризма. Вот я сейчас вернусь к закону. Сегодня, скажем так, рычагов влияния министерства на ательеров, на этот бизнес практически не существует. Человек может взять лицензию, может не брать лицензию на открытие. Вот в законе все размыто, размазано. Есть два пути, да, по этому направлению. Либо значит, идти путем внесения поправок в действующий закон, которые дадут, например, возможность для того, чтобы реализовать хотя бы положение классификации, о которой мы говорим. Да? Потому что самого понятия классификации не существует в самом законе. Для того, чтобы о нем говорить, надо внести это понятие. Вот для этого нужна поправка, раз. Вторая сторона, значит, говорит, что есть проект закона. Кстати, он не один, их два варианта существует. Один из них подготовлен нашим сотрудникам, второй, скажем так, оболочка, даже уже можно сказать, готов тоже проект, еще предыдущими моими коллегами был подготовлен, много о них говорится, но я не хочу показаться скептически настроенным в этом отношении человеком, но если мы говорим о внедрении классификации, а это надо делать прямо в следующем году уже начать, то я, честно говоря, думаю, что надо пойти путем внесения поправок и параллельно, может быть, параллельно продвигать уже новый закон о туризме. Следующее поручение, да, одно из поручений, которое нам было дано, это вот такое емкое, достаточно красивое слово, концепция развития туриндустрии и туризма Абхазии. Это тоже, надо честно и откровенно сказать, что концепцию пишут целые институты. То, чем сегодня занимается министерство в этом отношении, мы, конечно же, все наработки предыдущих лет, а это, знаете, несколько программ, и программа социально-экономического развития, принятая нашим государством, и программа 25 шагов. Вот сейчас, честно и откровенно, занимаемся тем, что смотрим, что там есть интересного, плюс, конечно, каждый, скажем так, год какие-то новые веяния, новые тенденции появляются. Вот хотим представить пока в таком, скажем так, черновом варианте. Туристический поезд рейса прибыл в Сухум с 92 пассажирами. Гостей встретили представители РУП АЖД. В эксклюзивный рейс поезд рейса отправился 11 октября 2025 года из Москвы. Время в пути составляет 7 дней туда и обратно. Программа железнодорожного круиза включает посещение основных достопримечательностей Черноморского побережья России и Абхазии. Среднюю школу номер 4 имени Героя Абхазии Аскара Гвазава торжественно открыли в Гудауте после капитального ремонта. Президент Бадра Гунба принял участие в церемонии открытия учебного заведения. По словам главы государства, память о Герое Абхазии Оскаре Гвазава, чье имя носит эта школа, и всех защитниках Родины обязывает нас сторожить своей страну и развивать наше государство. Он поблагодарил братьев Гвазава за этот благородный поступок. Я также выражаю надежду на то, что их примеру последуют и другие предприниматели Абхазии, сказал Гунба. Школа была построена в 1964 году, и капитальный ремонт в ней не проводился. Проведение работ стало возможным благодаря личной инициативе и за счет средств братьев Аляса, Дмитрия и Эдгара Гвазава, уроженцев Гудауты. В школе созданы современные условия для занятий, в том числе для занятия спортом, а также благоустроена прилегающая территория. Сегодня в ней обучаются 312 школьников. Это было сообщение Абсне Пресс.
Международный инклюзивный фестиваль творчества детей и молодежи «Мир без границ» открылся в Сухуми. Это первый инклюзивный российско-абхазский фестиваль в программе «Обмен опытом педагогов российских и абхазских НКО», мастер-классы по арт-терапии для детей, творческие выступления детей и молодежи разных стран. Организаторы фестиваля – Ассоциация родителей детей-инвалидов в Подмосковье в партнерстве с Международной ассоциацией матерей детей-инвалидов при поддержке Фонда президентских грантов России и администрации президента Абхазии. Репортаж о событии в ближайших эфирах телеканала. В Сухуми почтили память Надежды Курченко, 19-летней стюардессы Сухумского авиационного отряда, погибшей при попытке террористов захватить самолет в 1970 году. Возложение цветов прошло у памятника героини в парке, который носит ее имя. Подробности у Заура Кварча. 15 октября 1970 года. На борту рейса Батуми-Сухум двое вооруженных преступников потребовали изменить курс на Турцию. Когда они попытались прорваться в кабину пилотов, 19-летняя Надежда Курченко преградила им путь и погибла, защищая людей. После гибели Курченко похоронили в Сухуми, а на могиле установили памятник. Позднее прах перевезли в родной Глазов, но это место в абхазской столице по-прежнему остается символом памяти. Старый монумент долго разрушался, и лишь недавно по инициативе общественности и при поддержке властей здесь установили новый бюст. В годовщину подвига Надежды Курченко к памятнику пришли представители посольства России, Россотрудничества, общественные активисты и члены Координационного союза русских соотечественников. Конечно, мы все берем пример с нее. Мы тогда все были воспитаны на идее «сам погибая, товарища выручай». Ну вот эта идея, которая и позволяла нам побеждать и не сдаваться. И Надя была как раз одним из тех людей, которые, несмотря ни на что, готовы были пожертвовать своей жизнью ради того, чтобы зло не прошло. Каждый год мы приходим, а сегодня тем более 55 лет. К сожалению, школьников сегодня нет. Но вообще, на мой взгляд, надо сделать так, чтобы школьники сюда приходили. Отдельно, со школами, то есть, чтобы им здесь можно час вот этого патриотического воспитания делать. Надежда Курченко родилась в Удмуртии, а в 18 лет переехала в Абхазию, где начала работать бортпроводницей. Ее подвиг долго оставался примером мужества для советской молодежи. Она 2 месяца не дожила до своего 20-летия, и в конце года у нее должна быть свадьба. Но в то советское время нас с детства учили, с 1 класса. Сначала мы были октябрятами, нас учили, что Родина прежде всего, потом пионеры, комсомольцы. И вспоминая годы Великой Отечественной войны, и там же проявлялся наш патриотизм. «Погибни, но врагу не сдайся», «Погибни, но ни шагу назад». И ее подвиг обсуждался, и мы сравнивали себя, могли бы мы так поступить. То есть это было на слуху. Все переживали, все соболезновали, но это было, вот как говорится, как в порядке вещей, что девочка отдала свою жизнь за свою родину. Среди участников Галина Иванова, которая приходит сюда каждый год. В семейном альбоме она хранит фотографию старого памятника, как напоминание о времени, когда подвиг и вера в людей были неразделимы. Я приехала в Абхазию в 1982 году, первый раз поразилась этой страной, и, конечно, я пошла посетить этот памятник. Я еще тогда видела, когда он был большим во весь рост. Надежда стояла так вот, откинув руку, как бы грудь вперед у нее была. Вот она как будто шла на этот выстрел.
это очень впечатлило, потому что я знала эту историю, как бы вот я жила в Сибири, и нас очень потрясло, что как так люди с оружием, самолет, и вот это нападение, для нас это было шоком. И я, конечно же, пошла посмотреть этот памятник. И у меня остались фотографии в семейном альбоме, где мы вдвоем с сестрой, с маленькой дочкой стоим возле этого красивого памятника. Жаль, конечно, что сейчас только бюст, но история. Сегодня исполнилось 55 лет со дня гибели Надежды Курченко. Ее имя носят улицы, школы и парки в разных городах России и Абхазии. В ее честь назван даже астероид. Но главное, память о ней жива в сердца тех, кто знает, мужество не имеет возраста. Заур Кварджа, Инала Гухава, Абаза-ТВ. МУП «Водоканал» осушает затопленный подземный переход на турбазе. В результате ливневых дождей, произошедших в Сухуме, был затоплен подземный переход на улице Акиртаву, 14-й средней школы. После откачки воды будет проведена ревизия насосного оборудования, которое стоит непосредственно в подземном переходе. При обнаружении неполадок насос отремонтирует, сообщает Апснепресс. Российское общество знаний объявляет о начале регистрации на конкурс «Знаний Лектор». Цель конкурса – популяризация и развитие просветительской деятельности, основанной на традиционных духовно-нравственных ценностях, а также выявление лучших лекторов в Республике Абхазия. Приглашаются студенты и преподаватели АГО от 18 лет. Конкурс пройдет с 15 октября по 15 декабря. 10 победителей конкурса получат почетное звание лектора Российского общества знания. Подать заявку можно, заполнив форму на сайте конкурса. Лекция главы Союза журналистов Абхазии Руслана Хашик «Профессия журналист 1989-2000 годы» состоялась в столичном центре «Проспект». Воспоминания Руслана Хашик, в частности, коснулись времен, когда журналисты работали в сложном контексте национального конфликта. Аромат времени еще более понятен, когда передан через образы ключевых исторических фигур: Шалва Иналапа, Маргарита Ладария, Владислав Арденбов, Фазиль Искандер, Сократ Джинджоли. Это всего несколько имен из большого списка воспоминаний Руслана Хашик. Мероприятие провел фонд «Асарки». Жители Абхазии получат возможность освоить актерскую профессию в одном из лучших театральных вузов России. Государственный русский театр драмы имени Фазиля Искандера объявил о наборе театрального курса. 10 молодых и перспективных ребят смогут поступить на бюджетное отделение театрального университета имени Бориса Щукина. Подробности в репортаже Рады Чачава. 270 спектаклей в сезон, 30 спектаклей в постоянном репертуаре, ежегодные гастроли по городам России. От Москвы и Санкт-Петербурга до Барнаула и Новосибирска. Работа с самыми талантливыми и именитыми режиссерами, громкие и видные премьеры. Все это о Государственном русском театре драмы имени Искандера. Росдрам развивается и растет изо дня в день, но численность актерской труппы на сегодняшний день это 21 человек, несравнимо мала. Как отметил генеральный директор театра Ираклий Хиндба, именно данный факт и мотивировал вновь объявить о наборе театрального курса. Мы в 2022 году набрали курс в Театральном институте имени Щепкина. Этот курс успешно заканчивает обучение в следующем году. Эти ребята вольются к нам в труппу нашего театра. Но мы предполагали, что в 26 или в 27 году мы наберем еще один курс, чтобы вот уже к 30 году у нас более-менее была укомплектованная по количеству, по численности труппа. И вот благодаря Российской Федерации, благодаря Министерству культуры России, благодаря Евгению Владимировичу Князеву, ректору Щукинского театрального института, знаменитого, мы получили такую возможность. И в 2026 году мы наберем курс, целевую группу в этом прославленном учебном заведении. 10 человек получат по-настоящему уникальную возможность освоить актерскую профессию в одном из самых видных университетов России – в Театральном институте имени Бориса Щукина. Обучение на бюджетной основе предполагает присвоение квалификации артист драматического театра и кино по завершении. Главное условие – претенденты должны обладать двойным гражданством – и российским, и абхазским. Состав мальчики, девочки, это будет определяться в процессе.
Конечно, хотелось бы больше мальчиков, потому что всегда в театре нужны мужчины, актеры, потому что больше мужских ролей, это в любом театре, любой вам директор это скажет. Но мы посмотрим, будем смотреть, насколько талантливые ребята, которые поступают. Обязательно, вот как условие, наличие не только абхазского, но и российского гражданства, потому что они будут поступать не по линии Россотрудничества, это будет другой канал, который полагает наличие и абхазского, и российского гражданства. Как поведал Ираклий Хиндба, при Русдраме будет создана отборная комиссия, в рамках которой у будущих студентов появится возможность продемонстрировать не только свой прирожденный талант, харизму и обаяние, но и уровень теоретической подготовки, безусловно важный для поступления в профильный вуз. Все желающие связать свою жизнь с театральными подмостками могут заполнить анкету на сайте Русдрама и в социальных сетях театра. Сотрудники окажут всяческую помощь на каждом из этапов отбора. Конечно, предварительный отбор будем делать мы. Мы создадим комиссию из наших ведущих актеров, которые будут смотреть ребят и определять их перспективу, что ли. Я думаю, что у нас будет время до июня следующего года, но, конечно, уже в этом году мы должны понять, определить пул ребят, которые будут претендовать на поступление. Поэтому мы призываем всех как можно скорее подавать заявления. Мы проконсультируем по всем вопросам, сделаем все, чтобы эта процедура была открытой, была прозрачной, была конкурентной, была честной, справедливой. И я очень рассчитываю, что мы действительно найдем хороших ребят, способных, с природным дарованием, которое позволит им реализоваться уже в профессиональное качество. Возраст претендентов вариативен, но, как отметил Ираклий Хиндба, аттестат о завершении школьного образования необходим. Также, согласно распространенной практике, актерская работа предполагает молодой возраст, не более нескольких лет после окончания школы. Заполненную анкету для подачи заявления на актерский курс также можно оставить в кассе Русдрама, а дополнительную информацию получить по номеру телефона 7 940 788 77 66. Рада Чачава, Владимир Капуза, Абаза ТВ. Сегодня третий день, как в республике проходит 9-й международный арт-пленэр «Краски осени Абхазии». Он посвящен первому президенту Абхазии Владиславу Арденба. Участники проекта посетили живописные уголки Абхазии и работали на озере Рица. Вакцинация от сезонного гриппа началась в Абхазии. Об этом рассказала спутник главный терапевт Анжела Арчели. По ее словам, заболеваемость гриппом только начинается. Но есть пациенты с признаками других ОРВИ. Поэтому Минздрав приобрел 3000 доз вакцины. Это давно используемая в Абхазии вакцина от гриппа. Вакцинация способна защитить людей от тяжелых форм заболевания. Прививки можно ставить взрослым и детям от 6 месяцев. Противопоказания: аллергии на яичный белок. Главный терапевт республики рассказала, что пик заболеваемости гриппом прогнозируется в новом году. Поэтому, по ее словам, сейчас самое время вакцинироваться. Сделать это можно бесплатно в любом медучреждении. О спорте названы победители Кубка по баскетболу 3х3 памяти Багапши, сообщает Апсны пресс. По итогам турнира среди женских команд первое место заняла команда Сухум Спартак, второе Крылья Абхазии, третье Сухум Спартак-2. Самым ценным игроком турнира признана Гунба Анна. Среди команд юношей первое место занял Спартак, второе Крылья Абхазии, третье Гагра. Победителем среди мужских команд стала Гагра, второе место заняла команда Дранда, третье Крылья Абхазии. Лучшим игроком турнира среди мужчин был признан тренер управления по делам молодежи и спорта Сухума Николай Гущин. Команда победителей соревнований приглашены в мае 2026 года на международный финал в Смоленске. Региональный этап международного фестиваля баскетбола 3х3 «Оранжевый атом», госкорпорация «Росатом». Кубок по баскетболу 3х3 памяти Багапши был посвящен Дню Победы и независимости Республики Абхазия, 80-летию Великой Победы и 80-летию атомной промышленности России.
В завершение выпуска прогноз погоды. 16 октября в Абхазии ожидается переменная облачность, возможен небольшой дождь. Атмосферное давление повышенное, ветер слабо умеренный, температура воздуха ночью плюс 8-13, днем 14-19. На этом у меня пока все. Я с вами прощаюсь. Всего доброго и до свидания.